С условием повышения тарифов для населения для жителей многоэтажных домов, я думаю, это не сильно отражит, отразится, потому что у кого газовая плита, это поднимется всего на 2 гривны-3 гривны в месяц. Я думаю, это не сильно существенно для бюджета, семейного бюджета. Больше это скажется, конечно, на тех, кто использует газ на отопление домов. Но как бы... Действительно существует программа правительства, которая позволит оформить субсидии и, я думаю, не сильно повлияет, но дисциплина платежей, я думаю, упадет. Упадет значительно, потому что это за частный дом в отопительный период за месяц придется дать порядка 400-500 гривен в месяц за отопление газа. В основном на квартире немножко Меч. дешевле, то что там расход меньше, да. Нагрузка это увеличится, и на предприятие на контролеров на работников, потому что более ответственно надо подходить к платежам, То, что от этого зависит расчеты чернигов газа, ДК Газ Украины, у которого мы берем непосредственно этот газ для населения, потому что у нас условия договоров немножко жестче, жестче, чем с населением. Если население может оплачивать его до 10 числа после месяца потребления, то черня должен рассчитываться до 5 числа за этот газ. И сейчас на всех селекторах, буквально вчера было у нас на окно и там проблема платежей стоит сейчас очень актуально и остро. Что еще хотелось бы добавить? Единственное, что, чтобы не было никаких недоразумений, жителями города Черниговой области. Я бы хотел, чтобы люди посмотрели и передали показания счетчиков, потому что с 1 августа сейчас повысился тариф. И все показания вовремя фиксировать и передавать их, потому, потому что от этого зависит и перерасчет по концу года. Вы знаете, что с 1 января 2007 года существует 4 категории ценовые. И в зависимости от объема потребленного газа за год рассчитывается тариф на газ это 4 котел 1 до 2500 вторая до 6 третья от 6 до 12 и свыше 12 тысяч кубов потребления поэтому единственная просьба что вы вовремя и своевременно передавать показания счетчика у нас работает и по телефону мы принимаем и контролеры наши обходят каждый месяц чтобы не возникало недоразумений и потом в конце года по, при перерасчете Население без газа, я думаю, не останется в любом случае. Вот. Действительно, меры будут приниматься, но я думаю, радикальных мер как бы застосовываться не будет, потому что это только вот уже к злостным неплательщикам, потому что все мы прекрасно понимаем ситуацию, которая отопительный период зимой оставить дом без отопления это и действительно что может на уровне правительства будет разработана какая то программа реструктуризации этих долгов может там э, или отсрочки платежей э, чтобы может нам пройдет на встречу пойдет на нафтогаз украины и расстрочит реструктуризацию наших долгов которые накопятся но пока ситуация под контролем никто радикальных мер пока не принимает не принимать не будет